крест-накрест синие полоски на окнах съежившихся хат. Родные тонкие березки тревожно смотрят на закат, и пес на теплом пепелище, да глаз испачканный в золе, он целый день кого-то ищет, но не находит на селе. Накинув драный зипунишко, по огородам без дорог спешит, торопится мальчишка по солнцу прямо на восток. Никто в далекую дорогу его теплее не одел, никто не обнял у порога и вслед ему не поглядел. В нетопленной разбитой бане, ночь скоротавшая, как зверек, как долго он своим дыханием озябших рук согреть не мог. Но по щеке его ни разу не проложила путь слеза. Должно быть, слишком много сразу увидели его глаза. Всевидящий, на все готовый, по грудь проваливая снег, бежал к своим русоголовый десятилетний человек. Он знал, что где-то недалече, быть может, вон за той горой, его как друга в темный вечер окликнет русский часовой. И он, прижавшийся к шинели, родные, слыша голоса, расскажет все, на что глядели его недетские глаза.